перелимал физики. Человек в жизни съедает вагон продуктов. Вот посчитайте, сколько мы, каждый из нас, сколько он при этом упаковки выбрасывает наружу. Но если миллиарды людей живут и все будут так выбрасывать, то куда же мы скоро будем ходить по коленам музыку. Поэтому надо понимать, что... Нужно ключи, подавать, их на продавать бумажные упаковки. В первую очередь надо попросить, в, так сказать, нет, поискать возможности нет, в супермаркетах, давайте получить бумажный вот в Америке я знаю давным-давно бумажный пакет это чуть ли не бесплатно конечно. бумажный даете бесплатно а ну, супермаркетов тоже а пластиковый добрый купить. в принципе это нормально потому что в цене пластика уже заложено то что его кто-то будет утилизовать. кстати я немножко вот интересовался возможностями и в мире ведь существует вот представьте себе, проблема разделения мозга. Ну вот существует линия, вы посмотрите, да? То есть это просто такой э, бункер, после бункера идет э, значит, э, лента транспортерная, потом специальная комната, в которой идет Это стоят люди, и каждый отбирает свое. Вот в принципе никто нового ничего не придумал. Да, ну вот есть. Э, как бы. При этом существует барабан такой, который отделяет э, мелкую фракцию. Он то есть э, транспортер на ленты попадает мусор сначала в, в такой барабан. Смысл барабана в том, чтобы отделить всю мелочь, которая просыпается просто вот, ну, э, продукты, фактически продукты питания. А остается только уже вот этот вот, ну, крупные там, не знаю, бутылки, там какие-то, э, что-то такое, упаковка крупная, и она попадает на, на этот на э, разделение. Так вот, существует проблема, э, все стараются автоматизировать процесс. Так вот, скажем, один из интересных э, простых решений как, например, пакеты собирать. Вот мы говорим, пакеты, да, Их можно воздухом собирать. Они воздухом можно просто продувать, они будут взлетать, и там их надо не забирать. То есть, смысл, да, интересно, потому что они не разлетались это посадка. Просто, когда мусор идет через какое э, какой-то... А, а. Но это, но это, опять же, это не наша проблема, это даже инженеры придумают. Мы можем, конечно, сами все сделать, но тогда нам надо сделать первый опытный на процесс и начинать продавать его уже наружу. Ну, мы же не этим же занимаемся. Ну, а где-то такое что-то подобное найти. Поэтому с, с мусорными пакетами вот Александр сказал короткую фразу, запретить продажу. Я, к сожалению, вынужден сказать, что мы не сможем это сделать, у нас нет таких законодательных возможностей. А вот э, как-то, скажу, какой-то налог или дополнительный фон. ввести или там пропагандировать как-то, это, это более мягкие формы даже, таких жестких форм не нужно. делать. А вот ловить пакеты на э, прямую перевод я предлагал вот один из такой инновационный способ. Читал я от что они а не инвестора. Инвестор сказал мне, что нужно сначала исходные данные по площадке. Дадим все. Поедем, покажем. Что -то. есть нужно даже, нужно данные, где есть канализация, канализации, нет канализации, где площади, где мы помещаем. Нет. Нет, я имею в виду... если а, вот, база перевозка, то... Если база перевозка или промзона. промзона больше, больше, если там рядом находится у нас этот полигон. Так мы можем, если ставить установку, можем рассматривать вопрос о свалке самой. Там есть площадка. Это новая ситуация. Мы, мы, хотим использовать по максимуму, что есть. Допустим, чтобы с минимальным вложением а, было здание, была электроэнергия, была канализация. Мы можем скидывать тепло на другой системе. Если было березка, то есть вариант очень хороший. Мы можем получать этот газ, на тот, самую самый стимул, возле города поставить хороший многотильный, небольшой на пару мегаватт. Мегаватт, 4. И давать тепло, на ну, через прямо в город, в городскую систему тепло. Очень хорошо. Это будет безотходно в этом деле. ну это уже именно, сжигание. Сжигание да, на, березке, когда провод идет у нас, и там избаживание биосистемы, прямо а. там на березке. И газопроводом вот, в эту котельную подойдем, которая находится возле города, Думаю, что в районе там, там села Тула. Он будет проектирован. Нет. И, что, это... у вас есть люди, которые готовы? К, а, к, котельную это и проблема уже готовые доработки это если есть уже... Ся... Ну, газопровод, например, то... А а что это трубы закинули сюда, допустим? Ну, это все, все равно сотни тысяч миллионов. Да нет, такое не будет. И за собственные нужды газопровод, это не организованный. Это тут не будет таких голосований которые дорогих и Кстати, одна из проблем, вот то, что предлагает, например, есть фирма такая, Хаммер. Вот в чем их прелесть? Они предлагают линию по мусоро... мусором, это линия то есть она сразу дает, продается с документами, ее особо не надо с кем-то согласовывать, говорят, что у нас одна, одна из проблем. Вот у нас, да, у нас одна из проблем в том, что, ну, это даже не секрет, что земля, на которой находится у нас мусоросвалка, ну, она на самом деле не наша Кирилловская. То есть это земля, которая еще все а еще... вы передать, пришло письмо. Но... А передать. Да. Ну, процесс все займет несколько месяцев, и, как бы, Нет, и сам процесс, процесс, да. процесс ну, Документирование, он такой у нас в этой стране, он очень сложный. Ну, Потом, ну как ну, вариант, мобильный, какие-то. Желательно рассматривать какие-то мобильные комплексы. Нужно решать. Нужно решать человек проектант, допустим, инженер, который решает и сделает для такого решения. Он должен рассказать проблему, и делать. начать человек, который. Вы рассуждаете как инженер, я рассуждаю как администратор. знает, как я буду все это реализовывать. Можно, можно иметь установку, купленную за какие-то чьи-то деньги, да, в результате ты понимаешь, что ты кому-то должен, ну или банку, или инвестору, она будет стоять, потому что какой-то СЭС, где-то печать какую-то не, не, получит. Ну, в результате вот это страшные вещи. Когда это мобильная установка, я ее привожу, ставлю она на колеска, я никого не спрашиваю. Да, она в принципе такая же, абсолютно такая же, только у нее колеса почему-то есть. И она называется мобильная, и у нее сертификат выданный в Киеве. Я не знаю, за какие деньги его выдали, вот, вот ничего не знаю. я купил, вот, к сожалению, реальность нашей страны такие, что надо эти вещи тоже предусматривать. Вы рассуждаете как инженер, и, ну, слава Богу, правильно, но, слава Богу, еще мы есть, которые, можно задать несколько вопросов важных, которые, возможно, хорошая идея умрет в, в нашей, в реалиях нашей жизни. Поэтому давайте мы, мы обсуждаем это, пока все бесплатно. Где, мы, где поставить и, завод, а, шепель, а, как его обеспечить нормальной электроэнергией, а, подъездом, силовистикой, силой, только чтобы он был, был нормальном месте стоял, чтобы не было, чтобы место было экологичное, такое самое главное. Соответственно, у нас два места, и березка, и, и промзона. Мы тоже это построили. Надо дело осмотреть, для исходных исходные данные а, для этого года. Да. Вот, Для составления проекта для себя акт составить, не такого, чтобы, чтобы можно было официально это дать. чтобы чтобы было обсудить, судить, и, и заказчик, чтобы дело посчитал, что это делать. Что День. Хорошо, давайте мы это сделаем. Значит, еще очень важный момент. У вас есть возможности до готового решения спроектировать, скажем, ну, предоставить какой-то комплекс. Можешь Второй вопрос. У вас сразу есть инвестор, который может и взять на себя вторую часть, то есть реализацию проекта. А инвесторы, и это, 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 или Германия, Франция, или, наш банк, как называется, Ассоциационного развития, для, для развития. Ну, давайте так, вы готовы взяться за вторую часть или пока предлагаете только первую часть? Сначала, сначала нужно получить, получить исходные данные. понятно, это, это, вообще, мы это не обсуждаем. Получить исходные данные, сделаем эскиз заготовку проекта, а потом мы его рассмотрим. Хорошо, Александр, у меня просьба такая. В любом случае, разделение мусора вам интересно? Да, мне очень актуально. Актуально. Да, да. Здесь, здесь, переходим опять, возвращаемся на шаг назад. То есть, при любой технологии разделение мусора есть актуальный Э, сказать, ну, потребностью, которая, в общем-то, я думаю, что даже если она экономически не будет там, скажем, ну, суперприбыльной, она не должна быть суперприбыльной, но она в любом случае будет что-то где-то экономить. Но при этом, даже с точки зрения воспитания людей, что человек каждый раз понимал, что э, он участвуя в разделении мусора, он уже сам себя ну, напоминает себе, скажем, что он там, особенно новый человек, что он Просто мусор. То есть с точки зрения воспитания людей тоже. Молодец, в школе все нужно вести. Нужно Да, это отдельная тема. Да. Нам нужно заняться и реклама. школами Школа и да. внешние какие-то рекламы. постоянные внешние рекламы. что после каждого мусорного контейнера будет стоять, должен. Давайте так, будет, должен. Я, мы говорим о модели. Пока мы просто разговариваем. Если мы сегодня говорим о том, что это все не будет работать, то мы можем на этом закончить. Я считаю, что оно может работать и будет работать. Яркий пример э, опыта американцев. Значит, ну, европейцы давно разделяют музыку, потому что ну, в Европе жизнь, ну, скажем, здесь плотность населения выше, и как бы менталитет такой, э, они привыкли все насчет экономики, кстати, очень аккуратненькие дорожечки, э, скажем, ровненькие домики, скромненькие, значит, ну, сравнить голландские домики, скажем, с домиками американскими, ну, нельзя. Это разница в менталитете. Так вот, у американцев тоже как -то не разделяют мусор. И был тоже вопрос ментальности. Будет ли американец разделять мусор? Так вот, практика показала, что да, как цивилизованные люди я разделяют. Хотя тоже было много скептиков, которые говорили, что не будут разделять. Поэтому у меня есть надежда, что у нас абсолютное большинство людей уже готовы разделять и участвовать в сохранении природы. А остальные там несколько процентов потихоньку, я думаю, что привыкнут, мы их приучим. Ну, кто будет себя плохо вести, будем... Приучать. Будем учить, так сказать, есть у нас методы, в том числе и административный. Поэтому я думаю, что направление надо взять вот такое. Если мы говорим, что Южноукраинский это город, в том числе и, и культурный, и чистый, и цивилизованный, и туристический, и в том числе и мы не Представьте, вот себе. Мы приглашаем сюда туристов, мы приглашаем сюда люди, там делегации приезжают, смотрят, как у нас чисто, красиво, люди, ходят, улыбаются, э, сказать, травка растет, и в этот момент видят там кучу мусора, который это просто. Ну, это, это не будет плавать. Это просто вы. Часов 6 утра просто Ненормально. улице. Ненормально. вы, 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 мы, сейчас развиваем, да, это Мы сейчас стараемся, чтобы у нас в городе появился туризм. И где будут появляться эти туристы? На каких местах они будут, так сказать? появляться. Мы не знаем. Поэтому... И потом, я не для, не, для, не для, туристов все это делаю, а для себя. Поэтому давайте... Э, вот. Возможно, кто-то хотел бы что-то сказать, какие-то сомнения какие-то. А давайте что-то, что я уже много чувствую.